Вы попали на челлендж «Костровая зона за 7 дней». В прошлой серии мы делали тропинку с кирпича. А эта серия называется «Наши сплошные факапы и ошибки». На металлоломе купили камазный диск и думали сделать из него костровище. Это было зря, но об этом позже. А пока набили колышки и натянули уровень. А дальше было тяжело и больно. Никогда, слышите, никогда не используйте как временный вариант крупный щебень. Пришлось выводить уровень руками, лопатой никак. Прощай маникюр, привет боль в руках. И, наконец, приступили к площадке под костровище. В этот раз решили класть кирпич не на сухую смесь, о чем потом сильно пожалели. Камень мы кладем впервые в жизни. После тропинки и лестницы поверили в себя. Смесь расползалась, кирпич уплывал. С горем пополам мы закончили эту площадку, но вместе с этим и пришли сомнения насчет диска. Подпишись, следующая серия еще интереснее.